лишний герметик никогда Просто не будет огонь. лишним. Следующий Это раз спортивная присадка, чтобы обороты коленвала были выше. минимум 3 тюбика на мотор. Чтобы надо поршневая не грелась. Чтобы обороты были минимум 25 тысяч оборотов в секунду. А это для лучшей герметичности половина картера. выдавать. Чистенький, глянь, нормально еще. Да. Все, откапиталено, ставим.